Всем привет моим подписчикам, друзьям моего канала. С вами я, Наталья Карелия. И вы сейчас находитесь со мной в Калининграде, на летнем озере. Это уже вторая часть. В общем, мы уже на другой стороне с вами находимся, а снимали мы вот с той стороны. Пойдем мы с вами по правой стороне к тому большому дому. Сейчас я вам покажу, как у нас тут все обстоит, какая с этой стороны у нас красота. Сейчас мы с мужем кормим вот этих голубей, сумасшедших, диких. Мамочки, оно на меня село. Смотри, какая красота на меня села. Давай, цыпа-цыпа. Почему такой звук странный? Больные какие-то, что ли? Фу. Кудахчет. Или она так урчит, или у нее птичий грипп? Птичий грипп. А тут я увидела необычную белую утку. Никогда такого не видела. Цыпа, дайте мне это хлеб. Дай мне хлеб. Они болеют, что ли? Почему они так крякают? Крякают. Более, нате. Ты. Она икает. Ну что ж, а мы дальше идем с вами на детскую площадку. Там будет впереди сцена, где проходят концерты. И обычно мальчишки катаются на самокатах и скейтах. И велосипедная дорожка там за сценой и вдоль деревьев идет. Тут поликлиника там рядом будет. Это вот у нас такая набережная сделана. Вот эта сцена. Он как пацан. Ова. Идем дальше. К детской площадке уже. Вот. Этих очень детских площадок у нас много. Но мы идем вперед. Вот площадка для малышей тут еще. И там дальше постарше. Для старших детей площадка идет. С качельками всякими, горками, лазилками. Очень удобно сделали здесь возле площадок. Скамеечек очень много. На той стороне, как вы видели, я вам в первом видео показывала, там нет таких скамеечек. Здесь много скамеечек. Вот озеленили полностью все. Раньше тут вообще ничего не было. Пустырь, ямы, канавы и ни дорог, ничего. А сейчас вон какая красота. Гуляй, как в парке. Хотя это спальные районы, скажу вам. Это не центр города, это окраина глушь. Это Балт-район бывший, сейчас Московский называется. Вот тренажеры здесь для молодежи тоже. Ну, тут бабульки, дедульки занимаются по полной, короче. И почти вот в каждом районе тут по несколько вот таких всяких площадок обустроено. Там вот впереди вы видите, это сейчас с другой стороны, а впереди вы будете видеть, там аттракционы сделали. О, какие собаки красивые. Ах. Вот там батуты надувают и тоже катаются дети. Это вы, наверное, часто у меня видели с этой стороны. Мы как бы прихожу, часто уток кормлю. Вот, красота. Тут утки чаще обитают. О. Как вы можете заметить, смотрите, тут даже тоже зеленая вода почему-то. Хотя она, по идее, не должна тут быть такой, не цвести должна.
Но она цветет почему-то. И на меня тоже села, зараза такая. Ой, блин. Ой-ё. Ква-ква. Дальше мы выходим на очередную площадку детскую для малышей. И на этом видео я свое заканчиваю. Была рада очень видеть вас на моем канале. Пишите комментарии, ставьте лайки. И до следующих встреч на моем канале. Пока-пока!